Как очистить легкие и избавиться от кашля? Это простое и натуральное средство укрепит иммунитет и поможет справиться с кашлем, а также укрепит ваши волосы и ногти. Возьмите 1 лимон, тщательно промойте и высушите его. Нарежьте его небольшими кусочками, не снимая кожуры. Она содержит полезные витамины, включая фолиевую и аскорбиновую кислоты. Очистите и измельчите чеснок. Положите чеснок и лимон в банку. Добавьте туда 150 грамм меда. Хорошо перемешайте и настаивайте в холодильнике 5 дней. О том, как правильно и сколько принимать это средство, я рассказал в своем телеграм-канале, ссылка в профиле.